Экипажи дорожно-патрульной полиции круглосуточно патрулируют трассы республиканского и областного значения, интересуются у проезжающих водителей обстановкой на дороге. Минувшая ночью на 370-м километре автодороги астана петропавловск близ села Кременчук Таиншинского района по причине замерзания пневмосистемы осуществила остановку междугородний автобус марки «Сетра». В салоне автобуса находилось 45 пассажиров. Все они ехали из города Сарай-Агаш Южно-Казахстанской области в Петропавловск. Все граждане были эвакуированы. Кроме того, сейчас данный автобус будет доставлен в населенный пункт, где уже устранят неисправности и после этого уже начнут движение. Сотрудниками дорожной полиции было организовано размещение пассажиров автобуса в теплом помещении. После устранения неисправности автобус продолжит маршрут в сопровождении экипажа полиции. Из-за резкого понижения температуры ограничили движение транспортных средств, использующие дизельное топливо. А также рекомендуем, конечно, водителей всех транспортов не выезжать без особых причин в дальние отдаленные районы. С начала этого года на загородных трассах региона уже было зафиксировано свыше 10 случаев, когда автотранспорт выходил из строя по причине низких температур. Наталья Итова при содействии пресс-службы Департамента внутренних дел.